Так что? А что, мы едем, нет? Так садитесь, едем. Вам и назад хотите или куда? Или ну, назад, да, хотим. Ну, садитесь, чего? Так дверь закрыта. Открыта? Вы... Так у вас ручки грязные, мне что, самому что ли открывать? Ну, вообще, да, но вы погоду же видите, а кто вам будет открывать? Ну, вы могли бы открыть, например. Я? Ну, а... Так это не бизнес у вас, тариф, у вас комфорт. Здесь не предусмотрена услуга открывания дверей. И не метро, и не лифт. Вы сами садитесь как бы и... Все в порядке? Ну так. Ну как, давайте я вам... Хотите, влажную салфетку вам дам, если вас вообще так прямо все напрягает. Хотите? Да. Давайте, сейчас нам влажную салфетку. Вы могли бы вообще-то и открыть дверь? Почему бы это я мог бы? Интересно. Вам сложно открыть. А вам? Ну подождите, не я же приехал вас забирать. Я вас вызвал, так. Я ваш клиент. Так. Вы могли бы какое-то расположение проявить? Чей холоп, спрашиваю? Извините, но я вас не понимаю. Какое? Вот вы правильно уточнили, что я к вам приехал, правильно? Так, то есть вам нужна эта услуга. То есть услугу же вы заказываете изначально, а не я езжу и кричу: хотите, я вас отвезу, не хотите, я вас отвезу. Если вам нужна услуга, я к вам подъехал. Погоду вы видите. Вот вам салфетка, держите. Если нужно, я еще одну дам, мне не жалко. Мне хватит. Точно? Вот, и в итоге я к вам приезжаю, вам нужна услуга, погоду вы видите, вы понимаете все эти риски, вы понимаете, что я не могу выехать из мойки прямо через секунду оказаться у вас. Это невозможно сделать. Ну, дверь бы вы могли мне открыть. Вот, можно я еще раз задам вопрос? С чего? Хорошо. Вы знаете фразу «клиент всегда прав»? Любой клиент всегда прав. Потому что вы неадекватные. Да, в любом состоянии, нахуй. Мы хотим ехать, куда нам надо. Вы неадекватные, я вас не повезу. И чё? И фразу я знаю, но я не уверен, что она... Для вас ничего не значит, понятно. Нет, я не уверен, что эта фраза, которую нужно каждый раз доставать из грязного белья, из мешка с грязным бельем, трясти ею перед кем-то и говорить, что вот она прям на 100% в любых ситуациях работает. Не работает она в любых ситуациях, понимаете? Если вы сейчас захотите поехать голым, я не знаю, простите меня за выражение, с писькой, высунутой в окно, с криками «клиент всегда прав», вот поверьте мне, я вам не разрешу это сделать. Я вам даже не разрешил бы здесь там чипсы есть, не знаю, кофе пить и так далее, с открытыми какими-то местами, чтобы мы же разлили. Это не означает, что клиент всегда прав, особенно в такси. Почему, я не понимаю, пассажиры, садясь в такси, думают, что у них теперь карт-бланш на все. Ну это же неправильно, а вы еще не сели, а уже как бы, ну, распереживались. Тем более, я вам скажу, и уж на то пошло, у вас тариф, он дешевле, чем бизнес. Вот вы на бизнесе ездили когда-нибудь? Вы, я так понимаю, оттуда у вас это, да, история? Я про бизнес прекрасно все знаю, я сам бизнесом занимаюсь. Я знаю, как работает бизнес и как в бизнесе нужно относиться к клиенту. Когда клиент вызывает такси, например. Я каждый день такси вызываю, я знаю, как это происходит. Так, и каждый раз вам открывают двери? Или вы просите открывать двери? Открываю двери, если прошу, открываю двери. На бизнесе, это на бизнес-тарифе. Это бизнес-тариф. Но можно проявить к человеку уважение какое-то. То есть вы считаете, что я проявил неуважение, не открыв вам дверь? Мне так не кажется. Это во-первых. Ну, вы ошибаетесь в таком случае. Это во-первых. В таком случае вы ошибаетесь. Хорошо, в таком случае я ошибаюсь. Я могу это допустить. Но давайте тогда так. Если вы занимаетесь бизнесом и знаете, что это такое, давайте говорить так. Все должно быть оплачено, правильно? Да, правильно. Ну, вы согласны с этим? Согласен. Любая услуга должна быть оплачена. Открывание дверей водителям в тарифе комфорт, который вы вызвали, в стоимость открывания дверей не входит. А там нет этих денег. Нет. Если бы вы написали мне в комментариях, там, дорогой таксист или дорогой водитель, дорогой можно не писать, просто большая просьба открыть мне дверь перед тем, как я сяду. Плата, ну давайте так, 200 рублей. Вот я готов за 200 рублей выйти, намочить себе голову, ноги, открыть вам дверь, посадить вас, и мы поедем. За 200 рублей. Но у нас этого не оговорено было, понимаете? У нас не было не оговорено, вы этого не написали и так далее. И сейчас получается... Дальше не надо, можете открыть. Зачем так кидать-то? Я понимаю, вы хороший бизнесмен, богатый, да? Ну... Есть деньги. Так что вы хотите, чтобы сейчас мы что сделали? Мы проедем.
Вы мне откроете дверь. Зачем? Давайте сейчас, вот я вам открою дверь, вы зайдете. Да, пожалуйста, давайте. Окей, давайте. Могу руку подать даже? Нет, спасибо, сам сяду. Вот так бы сразу. Я могу, если хотите, останавливаться через каждые 100 метров и за 500 рублей вас пускать-выпускать. Ну, посмотрим, как их будет. Ну, я могу себе их оставить, да, без претензий? Пожалуйста. Угу. Вот другое дело, как говорится. Согласен. Согласен, да. Температура комфортная в салоне, все нормально? Да, самое то. Ну вот не зря сегодня поездка прошла. Я вам хотя бы объяснил, как нужно с клиентами обращаться. У меня каждая поездка не зря проходит. Я деньги зарабатываю. Сейчас я на вас 500 рублей заработал. Поэтому у меня отлично прошла отлично, я поездка. Ничего не потерял. Да, и я ничего, я только приобрел, если честно. Вот я про это и говорю. Да. Вы молодец. Я вижу щедрого, респектабельного мужчину, который отвечает за свои слова. Вот. На будущее просто рекомендация вызывать тарифы, в которых уже заложено открывание дверей. Это бизнес и выше. Окей? Посмотрим. Хорошо. За светофором остановлю нормально? Да, без проблем. Так, у вас безнал. Всего хорошего. До свидания. Ну, блин, какой, сука, занудный тип. Но богатый, судя по всему. Вот, друзья мои, пример вам. Не вопрос, подтвердите свой выеб хрустящей купюрой. А когда вот эти все понты яда у меня, это все, знаете, пока штаны не снял и свет не включил, ваши 25 сантиметров остаются, сука, только вашими фантазиями. Вот так вот. Поэтому будьте щедрыми с таксистами, они вас будут любить. Вы можете войти в тачку, открыв дверь с ноги, положить котлету зелени вот так и сказать: сука, гуляю на все. Я скажу: да, блядь, не вопрос. Сри, блюй, хуй знает, обосрись тут, что хочешь сделать. Даже может дать щелбан водителю. Но будь добр за это заплатить. Потому что если ты этого не сделаешь, то, уверяю тебя, ты, сука, за это заплатишь. Но по-другому. Я знаю, что вы сейчас можете написать: Женек, на унижение за какие-то вонючие 500 рублей. Друзья мои, это не унижение. Во-первых, это заработок. Во-вторых, это все-таки способ показать ворчунам и требовательным пассажирам, что если ты что-то хочешь, как я уже сказал, надо раскошелиться. Ну, на самом деле, в жизни всегда так. Если чего-то хочешь, за все надо платить. Возможно, я не прав. Возможно, надо было сказать: вот тебе тряпка, где моя большая плетка, и заставить самого вытирать эту ручку. Но это было бы неправильно. Все-таки я оказываю лакшери-услугу в северной столице нашей родины. Йоу. Пишите.